купили канадских газонов. Ковровое покрытие. Идентичное натуральному. Нет, вот что касается растений, они тут натуральные. Мы его поснимали. Зайцы тоже натуральные. Простыми незатейливыми движениями вырастает трава в Канаде. Прям как сейчас. Такая газонная, прям травка ровненькая. Гладенькая, плоская такая, когда ты уложена, такая хорошо. Катай, катай. Не то, что когда обрез сплошная. Самое главное, сейчас не жарко работать. Да, сейчас самое то. Значит, как раз постелим, польем. Угу. Да, хоть немножко. Пойдет. Хорошая тут.